Своє! Спасибі вам, товариш, командуючий, і всьому червоному війську. Щоб же казав той, що на наша радянська Україна. Только світ стоїть. А вам, сынок, нехай Господь щастить и благословить. Спасибо, батько, за ласку. Горилки не пью и бойцам не дозволяю. Не пьете! А як же мать без горилки? Звинить. И добрый робите. А что тут петлюри все ее выпили? Прямо, как гуси воду. Кажут, без горилки воювати страшно. Ничего, мы их и без горилки раздаваем. Мы до вас, товарищ Чор, с делегацией. до войска и нас. Вот Максим Сирко, Ахмеслей Бусарского и императорского величества, государственной императрицы Александры Федоровны Полка. Ахмест конногвардейского и его высочества, светлейшего князя Михаила Александровича Полка, Платон Шерстюк. Шерстюк Микита, старший унтер Уланского и императорского величества государственной Петрицы Марии Федоровны полка. Шерстюк Микита, Вахмист. Петро Шраменко, Игорь Горлица, кирасиры, его императорского величества, государь император Кавалерия, добре. Ну а где же ваши кони? Коней нема, извиняйте, бедные. Ничего, в бою достанем. Дисциплинарного батальона и выйти с младшей каторзы Кимляна Говорю, пойди сейчас пипюрою. Ах, ты, собака! Сыночку мне, не дай чего. Ведь же у меня такая пьяничка. О, сыночка вам перепорит. Дай кто носится! тебя. Вот дай тебе язык кусок. Товарищ командующий, это моя женщина. Вы ее не слухайте. Пасек ж попадет. Нехай батько с и сидит. Мне подали вино, а не твоя там пасека. Дядь, медведь на сваление. А что, будет петлю рубить? Будет! Будет! А ну скажи, где ж ты такую красивую каску достал? Те, те не на зимую была. А дети сайты в шага, да немца был, да на них каску подаю Товарищ Наждилов, да? вас просит штаб по очень важному делу. Сейчас. Сейчас, ребята, сейчас. Николай Александрович, да. с мне счастье. Что, убить? Нет. Жену его провокаторы убили под а, нет, я, я, я. Вот. Приготовиться к отъезду. Ах ты, бедняга. Воображаешь, что там делается? Старик плачет, бригада ведет, подозрительные агитаторы. Да не курите, пожалуйста! Да я ж не курю, ну все. Да ты не куришь, когда ты куришь? Я что? Ах, трясак! Да ну хватит уже даться. Бедный Боженко, бедный Боженко. Не дай бог. А? Мать бы, матку